приходит к нам, неся тепло и ласку, приходит праздник наших мам, и мы им дарим сказку. Только сказку не простую, что рассказывая народ, мы покажем вам избушку лубяную, но наоборот. Сказку я вам расскажу про зайчишку и лису, про собачку и медведя, волка и петушка Петю. В лесу на полянке ни избушка стоит, ни зайчик, у окошка сидит, а рядом с ледяной холодный лиса кошечка в шапочке модной.
Бабушка села на бревнышко, стал глядеть на солнышко. Не гляди, глядит на свет, могут глазки заболеть. Мишка послушался и отвернулся. И зверушки опять начали веселиться на поляне.
усел прям на пенек и очень много плачет. Побежал от берега, леса вызвали, в моем домике живет. Слышишь, песню как поет? Приглашаю на пирог. Ну, молодец.
артист.